Всем здравствуйте. Вот ездил на Колым в соседнюю деревню. Сижу. И видите, какой стук в двигателе. Потихоньку еду, вроде бы ничего. Оборотов чуть больше начинает нагрузку. Стук-то появляется. Не знаю, доеду до дома, не доеду. Там товарищ у меня сзади еще пашет где-то. Если что, подхватит на веревочке. Потихоньку еду. Вот слушайте. Слышите, какой стук? Что это такое? Непонятно. Что тут, заклинить хочет или что ли, блядь? Температура 70, давление двойка. Ну, парень, не знаю, как в эту кижу съезжу. В том году полуось там оставил, порвал, блядь. Приехал. Вернее, потом отремонтировал полуось, нашел. Сегодня в этом же самом огороде у этого же хозяина двигатель застучал. А что ты будешь делать, да? Сильнее, сильнее, по-моему, становится стучать. Ой. Что такое может быть? Ни на что не похоже. Чтоб коленвал стучал так, блядь. На одних оборотах только. Вот так Колым и боком вылазит, короче. Лучше бы дома что-нибудь делал. Крышу перекрывал. Больше бы толку было. Опять на бабки попал на. Все, наверное. Я больше не буду никогда колымить на покате. Сколько раз зарекался. Нет. Ну ладно, еще разок. Но нынче точно ничего не произойдет. Вроде все хорошо, все подготовлено, просмотрено. Не тут-то было. Ладно. Скорость у нас очень большая. Буду ждать буксировщика. Когда домой приедем, неизвестно. Глухой только ночью, наверное. Ладно, всем пока.